Сегодня будем ремонтировать стол книжку. Значит вот посмотрим в каком состоянии. Значит, здесь видно, что поверхность повреждена. То есть лак уже отстоился. Здесь вообще ничего нету. То есть оно должно вот так вот разглаживаться. Но с одной стороны подставка есть, а с другой стороны нету. Поэтому в первую очередь мы... Все зачистим, уберем всю грязь, наклеим шпон сюда и вскроем лаком. Посмотрим, как он получится после ремонта. Итак, начинаем. Щиповать. Когда зачищаем, нужно очень аккуратно смотреть, потому что здесь очень тонкий слой шпона. Вот он даже он уже просвечивается. Но эта часть будет немножко затемненная, поэтому сильно не будет завидно. Но вот эту часть нужно смотреть аккуратно шлифовать, чтобы не проделать дырку в шпоне. Тогда оно будет красиво смотреться. А если проделать и дырку, там, конечно, проблема будет. Верхнюю поверхность крышки стола я шлифовал. Теперь она гладенькая, ровненькая. Если есть повреждение с торца, с торца, то можно взять вот такую вот ленту, ленту и наклеить ее с торца, с торца наклеить. И она будет смотреться хорошо. Теперь с обратной стороны, с обратной стороны, тут тоже нужно слегка хоть прошлифовать, хотя бы вот такой тонкий слой снять, потому что полностью вышлифовывать как новое нежелательно, потому что сразу будет видно, что это уже как новое. А оставить элементы первоначального состояния стола. Вот, например, вот на столе здесь я оставил вот эти темные полосочки по торцам, и вот он получился неплохо смотрится. То есть он, верхняя крышка у нас обработана полностью. А нижняя часть слегка прочищена, обчищена и покрыта лаком. И сверху-сверху, когда будем э, покрывать крышку, то я сначала покрываю вот такой вот морилкой. Морилкой. Скрываю сначала а потом уже лаком. Потому что структура не очень равномерная здесь. Вот здесь немножко вот пятно слегка осталось. Так как шпон очень тонкий, очень тонкий. Вот он буквально уже светится как бумажечка. тоненько тоненькая Поэтому здесь сильно нельзя снимать много верхнего слоя. Поэтому морилка, она немножко станет темнее и скроет вот эти вот пятна. Так что сейчас вскрою морилкой и потом будем вскрывать лаком. Морилкой вскрываем кистью и вдоль волокон. Вот она будет поглощать сейчас все щелочки в эти будет заходить морилочка. И главное хорошо растирать, чтобы вот таких вот потеков, вот таких вот потеков не было. Вот ее хорошенько растирать. Немножко умакнуть кисточку и растирать, растирать. Оно впитает все, что надо. Остальное мы сверху тряпочкой протрем все это и будет все равномерно однотонно. Вот даже тут были пятна, после вскрытия морилки они все скрываются эти пятна, поэтому можно так вот хорошенько ее растереть и вот какое она равномерное покрытие получается. Сейчас всю поверхность вскроем и потом будем скрывать лаком. Теперь вскрываем лаком. Вдоль волокон опять же. Вот какой у нас лак масляный. Он не быстро засыхает. За счет того, что он масляный, он хорошо ложится на поверхность. И все щелочки дополняют и ровно лежит на поверхности стола. Поэтому мне очень удобно и нравится работать масляным лаком. Да, конечно, немножко запах, но зато он с отвердителем. Крепко будет держаться поверхность лаком на столе. За счет этого, конечно, будет смотреться столик хорошо. Ну, так вот будем скрывать лаком. А потом соберем полностью столик. Вот такой получился столик порции ремонта. То есть, и снизу и хорошо смотрится с одной стороны, а с другой и сверху. Так что вот такой вот несложный ремонт и прекрасно смотрится столик. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, будет еще много разных интересных работ.